У организаторов турнира на подготовку ушло очень много сил, поскольку 10 лет в этом приморском городе крупные старты не проводились. Мы впервые собрались с мыслями, ну, силами для того, чтобы провести и возродить славные традиции товаровского бокса. Пригласили, на мой взгляд, самый сильный клуб Европы, клуб Елисеева. Впервые проводится в таких ресторанах условиях. Мы сами волнуемся, участвуют наши девчата, защищая честь города народу с ребятами, с мужчинами. Будем вставать. Особные турниры – очень хорошая школа для молодежи. В качестве примера былой славы советского спорта украинская сторона привезла в Таганрог те, чьи имена гремели во всем мире. «В советское время украинский бокс был на уровне, а сейчас э, имеется некоторый спад в развитии бокса. Ну, это связано с развитием Советского Союза. Но я думаю, что мы потихонечку восстанавливаем То, э, тот имидж украинского бокса, который был в советское время». На ринг, установленный в одном из развлекательных местных клубов, вышли 12 пар боксеров. Поединки сильной половины человечества отличались качеством ударов и строгой тактикой ведения боя. Слабый же пол порадовал многочисленных любителей бокса зрелищностью. Командная борьба шла с переменным успехом. Российские и украинские боксеры то и дело пропускали друг друга вперед. Со счетом 6-4 победы держали воспитанники Тыгандорского клуба Янис. Первый опыт убедил руководителей обеих федераций в том, что подобные встречи должны стать традиционными. Раз месяца в три мы будем проводить либо у нас, либо у них. То есть были у нас определенные переговоры с Украиной, и мы сошлись на том, что это не одноразово, то есть все это хотелось бы ввести в систему определенно. И как представитель Украины говорил, что в следующий раз они ждут нас там. Наталья Зайцева, Владимир Харагозян, Вести Спорт. Чемпионат...